заниматься и хочу тренеру отправить видео, чтобы посмотрела, что я неправильно делаю. Хера, у тебя пятки скрипят. Ты что, моросишь, что ли? Да я, походу, что-то не то съела. Не обращай внимания, хорошо? У вас что, уроки кишкоблудства? Понять не могу своим тренером. Смеешься? Ой. Когда ты жидкого дала, идешь в сортир трусы свои проверь. Сергей, хватит меня отвлекать, а? Ты это будешь ей отправлять? Ну да, что такого в этом? Она поймет. Она что, проктолог? Ты вообще неадекватная, что ли? Иди в туалет.